Сывлах сынада пурнеде халах сень перлихень кунебе саламлатпар. Здравствуйте! Солнечная Чуваша поздравляет всех с Днем народного единства. В нашем регионе дружно живут чуваши, татары, марийцы, таджики и многие другие народы. Именно в единстве сила и могущество нашей великой страны. У чувашского народа есть уникальный символ – рукотворная карта. На необычном полотне лучшие мастерицы нашей республики вышили 21 район, 9 городов, матушку, Волгу, бескрайние поля и леса. Вышивка чувашей уникальна по стилю и технике. Она богата узорами и орнаментами. В ней заложен национальный характер нашего народа. Трудолюбие, скромность, широта души. Вот так шедевру наших мастериц суждено было стать началом большого общероссийского проекта. Необычной идеей создать вручную карту всей России стала грандиозным замыслом, который в год культурного наследия объединил все регионы от Камчатки до Калининграда одной нитью дружбы. Для нашей республики огромная честь и радость, что задумка вышить карту России получила такую народную поддержку по всей стране. В январе 2022 года во все уголки России были отправлены посылки с лекалами и конвой для вышивки. Все регионы с энтузиазмом принялись за масштабную работу. Вот уже где было разгуляться фантазии. Визитная карточка костромской вышивки – это цветной тамбур. Она несет в себе вот такую энергетику, и, как ее считали раньше, обереговой вышивкой. По центру будет именно берегиня. Это женщина-мать. Это богиня Макаш, древнеславянская. Захотелось выполнить еще и узор в виде лотоса, потому что все-таки наша республика буддийская, и лотос – это символ чистоты помыслов. На снегу вот едет человек и, оставляя следы, день и ночь спешит к празднику. А навстречу там ему появляются люди, которые танцуют танец хэдя. У нас будет изображен двуглавый орел, как символ власти. На своем рисунке обозначена растительность, но когда я его вышивала, для меня это как лучи солнца. Чувашскую республику на этой карте вышивала мастерица Надежда Кузнецова. Старинный узор для панно рукодельница нашла в музее чувашской вышивки. Здесь каждый орнамент имеет свое толкование. Цвет нитки несет свой смысл. Например, белый цвет обозначает мудрость, зеленый – признак роста и развития. В каждой чувашской семье девочек с 5-6 лет учили рукоделию. Если девушка не владела искусством вышивания, то это считалось изъяном для нее. Чувашские девушки и женщины создавали наряды для всей семьи, а различные узоры и орнаменты могли рассказать о жизни и судьбе человека, а также являлись ценным оберегом. Древо в центре. Вокруг древа у нас животные. Если это лошади, то символизирует мужчину. Если это птицы, то символизирует женщину. Готовые вышитые элементы соединили в одно единое полотно мастерицы Пахатеря. Всего же над картой больше полугода трудились около 200 мастеров со всей страны, среди которых есть и семейные пары, и даже мужчины. Каждый регион представил свой национальный узор. Умельцы вышивали в разных техниках, учитывали своеобразие местности, а также украшали свои полотна оригинальными материалами – кожей, ракушками, мехом, бисером, янтарем. Самое большое полотно – почти 2 квадратных метра подготовила многонациональная команда из Якутии, а самый маленький фрагмент с очертаниями Ингушетия всего 42 сантиметра. Народный шедевр объединил в единое полотно богатую палитру узоров многонациональной России, отражающих их духовность, нравственное начало, культуру и быт. Мощный оберег нашей страны. Именно так назвали вышитую карту сами мастера. И действительно, когда находишься рядом с ней, невозможно не восхититься всей этой красотой. Карта, которая создавалась буквально по крупицам, сегодня еще раз подтверждает единство, дружбу, добрососедство всех наших народов, проживающих в нашей великой стране.
Настоящий фурор вызвала вышитая карта России на Петербургском международном экономическом форуме. Творение лучших мастеров страны невозможно было не заметить. Размеры карты впечатляют – 3 на 6 метров, а вес 50 килограммов. Участники и гости конференции отметили уникальность и значимость карты России, ведь по ней можно изучать географию нашей страны, а также восхищаться богатством многовековой культуры народов России. На меня большое впечатление произвело вообще это произведение искусства, потому что, конечно, очень масштабно показывает нашу многонациональность. Мы видим все свои субъекты, где проживают коренные народы России. И гордимся, что мы представлены здесь, вот на нашей большой карте нашей страны. Сегодня у вышитой карты России есть даже свой электронный двойник. Это интерактивная карта газификации, которую подготовила большая команда программистов и дизайнеров. В ближайшее время народный шедевр дополнят новыми регионами. На вышитой карте России появятся Донецкая и Луганская народные республики, Херсонская и Запорожская области. К слову, организаторы проекта уже отправили им образцы ткани и лекала для вышивки. 12 декабря, в День Конституции, широкой общественности будет представлена обновленная вышитая карта нашей страны. Именно так выглядит новый символ России. Проект, который объединил все народы одной нитью – нитью дружбы, трудолюбия и безграничной любви к родине.